Ну вот рыба в пакете, я не поняла. Не понял. Так она уже дохлая. Да ладно, мой. Ну я сын хочу помочь. Нет? Она не дохла, она живая. Она просто попала в пакет, который люди сюда бросили. Рыба. Не знаю, она выживет. Нет, что-то ей плохо как будто. Не смешно, Денис. Я не